Итак, разжигаем костер без спичек с помощью огнива и ватного диска. Итак, берем ватный диск, раскрываем его, складываем. И, соответственно, у нас есть огниво, вот 3000 градусов. И пробуем, чиркаем. Опа! И загорелось все. Пожалуйста. Все очень просто. Огниво, ватный диск. Можно использовать также вату. Спички. Еще спички будут. Костерчик греет приятно. Отлично.